Любимый расклад. Стучит, кричит, на порог вступает, двери открывает. Что было, что будет, чем дело кончится. Давайте посмотрим. Стучит вам. Стучит. Деньги стучат. Грючит. Грючит вас. Грючит в вас какая-то печаль, понимаете? Об ушедшем человеке. На порог вступают у вас иллюзии, надежды. Стучит, грючит, на порог вступает, двери открывает вам семейное счастье. Что было у вас? Деньги были у вас, блин. Что будет? Что будет? Связано с зависимостью от каких-то обстоятельств, понимаете? Поэтому получается у вас что? Немножко нагрузка, да. Вот, и дело кончится. Дело кончится. Дело кончится дальней поездкой, понимаете? Через все вот эти тернии к звездам.